Добрый вечер, Яфа, добрый вечер, Израиль. Я извиняюсь, Акко 10 октября 2019 года, вечерний Акко, самый старинный город в Израиле. Мы на берегу Средиземного моря, красивейший закат, глаз от которого нет. Здесь какой-то монумент, там стоят круизные корабли вдалеке. Попробую я приближу этот закат, как он получится. Все горит. Вот здесь освещенная аллея, очень красивая. Смотрите, столбы какие. Здорово. Мне здесь нравится. Мне нравится, что здесь очень чистый город. Ветерок такой, бриз. Шикарнейший бриз. Зоя где-то гуляет там по аллее. Акко находится на севере Израиля, за Хайфой. А здесь какой-то монумент. А что это за монумент? What is this monument about? Ah, yeah? For the people who died on the break to Akko prison. You live in Akko? No, Where? in Tel Aviv. In Tel Aviv. You first time there? Yeah. Yeah? Not first time? Okay. А не знаю, а ты возьми рупор, у нас есть рупор, и крикни, свистать всех наверх. Если круизные корабли, тогда приглашаем наш круизный клуб. А? Почему нельзя? Ну потому что ты видел, там болото там Нет, это же не пляж. Ну да. Это же не пляж, это просто набережная. Да, очень красиво. Да, мне нравится. Посмотри, вот там вот, прямо на самом побережье. Я не знаю, это может Хайфа? Зоя? Вот там вдалеке, может быть, там Хайфа светится? Нет, это Хайфа, скорее всего, светится. Это не Тель-Авив. Это же на горах. Ну да, это, наверное, крепость, старинная крепость. Ну давай дойдем до нее. Нет, я не пойду туда. Я не могу дойти. Почему? Говорю, что Ну, смотри, какой здесь свежий ветерочек. потом надо днем приехать. Хорошо, мы еще приедем днем обязательно. Ну хорошо, до встречи. Акко, Израиль, 10 октября 2019 года.